Вітаю вас в історії нашої країни є трагічні події, про які важко згадувати навіть через багато років. Одна з таких сторінок історії, де вписані імена загиблих українців, це війна в Афганістані. 15 лютого наступного року мене 20 років з дня виводу радянських військ з Республіки Афганістан. І ми підготуємо цикл передач до відзначення цього ювілею. Ми хочемо розповісти про. Колишніх воїнів афганців, про спілку ветеранів Афганістану, про досягнення цієї громадської організації і про невирішені поки що проблеми. Сьогоднішня передача перша в цьому циклі. Ми запросили до нашої студії Михайла Мужичука, колишнього першого голову Хмельницької міської спілки воїнів-афганців, ветеранів Афганістану, так правильно називається спілка, і сьогоднішнього голову цієї спілки. Юрія Випирайленка. Перше запитання до вас, Михайло Володимирович. Розкажіть, будь ласка, коли ж було створено в місті Хмельницькому спілку ветеранів Афганістану, і з якою метою була створена ця громадська організація, і скільки тоді людей вона налічувала? Ну, наш союз ветеранов Афганистана был создан летом 86 -го года. Из таких, скажем так, разрозненных наших участников, тогда их было в городе ну, буквально человек 250-300, был создан типа как клуб по интересам, для того, чтобы защищать там какие-то такие, не глобальные проблемы, конечно, а проблемы местного плана. Кому-то -кому там жилье не уделяют вовремя, кому-то там на работу не устраивают и, про и прочее, и прочее, и прочее, прочее, прочее. Это все было создано, было принято решение на, э на бюро горкома комсомола, тогда еще был Малый Николай, Николай Васильевич первым секретарем Хмельницкого горкома комсомола вот было принято решение о создании, я был членом бюро Горкома Комсомола, было принято решение о создании такой городской организации воинов-интернационалистов. Багато людей было у вас в членов этой организации? Ну, когда клуб создался, то было буквально человек, наверное, 70, а потом уже немножко ребята уже подтягивались побольше. Юрий а вы с какого времени начали сотрудничество в Мельницкому сообществе ветеранов Афганистана? И что предпочитает статут вашей громадской организации? Какой деятельностью в межах вашего статута, вашего статута вы можете заниматься? Не в том, что мои товарищи-братья уволились с армии и были еще в советское время жили в городе Хмельницком, создавали эту организацию. Я был офицером, уволился, в 1992 году приехал сюда. Мельницкий. И с 93 -го года фактически нахожусь в этой организации, возглавляя ее. И э, в основном мы, конечно, работаем по закону Украины про статус ветеранов, по их не социальной защите и согласно нашего статута. А это, прежде всего, конечно, всесторонняя материальная, моральная, психологическая, медицинская поддержка ветеранов войны, военно техническое воспитание и так далее. Что указано в нашем статуте? Ну, вы даже скромно спередаете, я думаю, далее вы расскажете а мы уже больше докладнейше. Больше чуть дальше. Так. Михаил Владимирович, а вы, может, вы докладнейше сгадаете, что же все-таки, с каких подей, с решения каких то вопросов, вот, уже коротко про это сказала, а сейчас трошечки докладнейше, началась деятельность Хмельницкому спилку в ветеране Афганистана. Ну, по большому счету, уже, уже, когда Николай Иванович Приступов возглавил городской комитет комсомола, скажем так, уже пошли Такая более-более была серьезная проделана работа. Первое, что объединило всех афганцев, это конечно, создание нашего собственного музея. Это все было на общественных началах, сначала. И вот когда уже ребята увидели, что идет какая-то там реальная работа, увлекающая памяти, привлекаются какие-то люди, был какой-то энтузиазм в постройке этого музея. Вот это все началось, грубо говоря, в 88 году, примерно, ну, где-то в августе месяце. А где, тот музей, первый, где находился? Первый музей находился на улице Перепечука возле городской больницы там сейчас такой спортивный зал, но там был не только музей, там было две комнаты музея, и типа мы делали спортивный зал для своих ребят, чтобы они могли там поддерживать свою нормальную физическую форму. И вот с того времени уже э, появился, скажем так, уже был ну, сделан, основана как, как такая организация, были, были первые попытки там настать какой-то устав организации, уже с, тех, с того времени мы уже занимали, занимались помощью инвалидам, семьям погибших там, Но это, конечно, все было так. Был не было таких там особых материальных средств, но по, по мере возможности каждый делал то, что мог. И на каждый все праздники там, там, или какие-то даты, там, или там, ну, нужно, нужно было выехать на кладбище, там убрать могилы. Это все все уже именно в то время начиналась вот таковая такая вот работа начиналась. Ну и сейчас вы продолжаете работать, и я хочу сказать, звarteючи за наши талантливощие, что я подготовила. За ті роки, які працюю в телекомпанії, на одну передачу саме представниками цієї громадської організації, спілки ветеранів інстану. І я знаю, що це люди дуже добрі, дуже мужні, і вони дійсно ніколи не залишають на призволяще своїх товаришів. Якщо в них якась крудна ситуація, крім того, вони пам'ятають про своїх загиблих товаришів, і вони завжди відмічають. Цю річницю виведення радянських військ в Афганістані. Як відмічали того року? Ми підготували про це відеосюжет. Щороку, 15 лютого, у кожну чергову річницю виведення радянських військ з Афганістану, колишні воїни, які брали участь у бойових діях у Республіці Афганістан, збираються в Покровському соборі, що в Хмельницькому, на поминальний молебен за загиблими в тій далекій країні. Це традиція. Такий молебен відбувся і взимку минулого року. Того ж дня хмельницький міський голова Сергій Мельник зустрівся із сім'ями загиблих та з активом Хмельницької міської спілки ветеранів Афганістану та вручив матеріальну допомогу сім'ям полеглих воїнів. Потім, в будинку культури, відбулися концерт та урочисті збори, присвячені 19-й річниці виводу військ з Афганістану, на яких міський голова нагородив цінними подарунками представників активу спілки. Після концерту шановне товариство поклало квіти до пам'ятника воїнам, загиблим у Афганістані та в інших локальних війнах. Делегація від спілки ветеранів Афганістану також поклала вінки до вічного вогню. Цього скорботного та урочистого дня колишні воїни афганці відвідали могили своїх загиблих побратимів, де разом з родичами юнаків, чиє життя обірвалося так рано і трагічно, вшанували їхню пам'ять на поминальному обіді. Звучали вірші. С погодой и молитвой, против того, чтобы жестокие, безглуздие войны не уничтожили життя на земле. Юрий Сандшу, а вы нам теперь более подробно расскажите, чем сегодня занимается Субъект Ветерального Агнистана в городе Хмельницком? Я хотел сначала добавить, что, если говорил, что было тогда 200-300 человек, сейчас организация обменяет более 700 человек. Из них в организации у нас э, почти 150 инвалидов и 15 семей погибших. То есть э, организация выросла, значительно выросла, и, конечно, появилось больше проблем. И, кроме того, вот вы просмотрели этот сюжет, было видно, что зарождаются каждый год традиции. Они у нас устойчиво. Уже в течение 10 лет мы их проводим в жизнь. Это, между прочим... Не только я дело делали 12 ребят, они завели такой порядок, и вот в соборе Покрова, там стоит доска мемориальная всех погибших наших ребят. И каждый год мы приходим туда, 14 или 15 февраля, чтобы помянуть наших ребят. Ну, кроме того, конечно, много времени прошло, и из тех 18-летних парней эти ребята превратились в генералов, в мэров городов, сестрыми скверат, превратились в врачей. И других профессий. Если, например, для военных людей, для людей в погонах милиции, службы спеки афганский опыт считается достойным и там людей за это ценят, то почему-то на должностях гражданских афганцев считают и считают до сих пор, что люди, прошедшие войну, ну, не совсем отвечают тем посадам. И у нас очень часто возникает конфликт. Хотя еще. Почему говорю, вы так думаете? Потому что я это мы встречались на выборах, запрашивши. это встречалось на Украине. Это очень честно звучит о том, что люди, которые прошли войну, у них обострение чувство справедливости, и находясь в должностях э, гражданских, проявляет, видимо, не, не совсем еще подходит для этого времени. Поэтому у нас есть вот такие проблемы. Но сама организация, конечно, мы э, сейчас направляем свои большие усилия. Прежде всего, это, конечно, на оздоровление, на юридическую поддержку, моральную поддержку наших членов организации. Потому что кто-то из ребят э, тех 18-летних, твердо, как я говорю, встал на ноги, а кто-то нуждается и в материальной, и в моральной. Психологической поддержки. Что о том говорить? Потому что э, война каждые 20 лет, как говорят психологи, она все равно возвращается к ним. И человек, который, может быть, в жизни не все получилось, он нуждается в поддержке. И вот это существует наша организация. Мы немножко, конечно, организация тоже закрыта, а мы больше работаем внутри, потому что даже спонсоры у нас, наша организация, все-таки ветераны Афганской войны больше. Но мы, конечно, благодарны нашему местному управлению, нашим депутатам, мэру города, секретарю Минской Рады, которые, в принципе, помогают, финансируют, финансируем наши организации. Благодаря им у нас есть помещение, у нас есть возможность э, общаться. Вообще, организация живет благодаря и финансовой поддержке организации. Поэтому организация живет, у нее есть свои проблемы, мы их стараемся решать. У нас нет выходных практически, у нас там всегда кто-то находится. И любой ветеран афганской войны может обратиться, прийти к нам. Хотя в городе, конечно, 1200 человек, а в организации всего 700. Видимо, не все еще дошли, и поэтому... А где э, знаход, находится а, ваша Роскорскую организация? Проскоровская, подпили 203. Проскоровская, подпили 203. 203. 203. Да, это нам, слава богу, власть выделила большое помещение. У нас есть где встретить друзей, где встретиться, где поговорить, где пообщаться. А где и э, есть списки вывешенных погибших наших ребят, вспомнить. Ну, то есть, э, есть там, где нам встретиться, пообщаться. Ну, вы еще, кроме того, и семьи загибших? у нас 15 семей погибших, в Афганистане. Это люди в основном в возрасте, пожилые люди, которые нуждаются не, так, как в материальной поддержке, а больше в моральной. Почему так случилось, что гибли именно единственные дети у матерей, или же мужья, жены после этого не выходили замуж. Им нужна, прежде всего, конечно, моральная поддержка. Они должны ощущать, что у них рядом есть плечо. Я думаю, что мне не стыдно смотреть в экран телевизора, что действительно мы э, эти семьи не бросаем, стараемся им помогать, чем можем. Ну, ну вы загадайте приклады, а вы, вы дополните. Кроме того, еще да. у нас же такая, скажем так, немаловажная часть нашей деятельности – это военно-патриотическое воспитание молодежи. У нас есть люди, которые занимаются именно с подрастающим поколением. Там, это, это и клубы по самообороне, в основном, конечно, большей частью. Ну и... Вам я что продать у вас есть такой визковый Сам Само собой. И стараемся. вот сейчас э, были соревнования там такие открытые, там ребята типа тебя типа, там по туризму, там по военно-прикладным, по МЧС, по военно-прикладным во, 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 при, видам спорта. Поэтому мы тоже вот этому уделяем такое, скажем так, это немалая часть нашей деятельности. Я вот Дмитрий Дмитриевич, который провел соревнования знали на международном соревновании второе место, поэтому нам есть чем гордиться, чем все передавать. Ну, що стосується військово-патріотичного виховання, дійсно це дуже гарно поставлено в Хмельницькій міській спілці ветеранів Афганістану. І зараз у них з'явився новий музей, про який ми підготували другий відеосюжет. У Хмельницькому, в мікрорайоні Ракове, є унікальний торговий комплекс Пелікан. Особливий він тому, що все його оформлення нагадує про афганську війну. Власник цього комплексу Євген Гук. Колишній офіцер радянської армії був учасником бойових дій у Республіці Афганістан. У першій кімнаті вас зустрічає скульптура воїна-десантника, який тільки що зійшов з трапа літака. Другий великий зал носить назву Патріот. Дизайнер оформив його в яскравих образах, які нагадують відділення повітряно-десантних військ. Стіна зліва прикрашена скульптурами олов'яних солдатиків. Поруч башта, яка була встановлена на ПМК-2, котра першою увійшла в Афганістан. Є тут образ мішені та прицілу, образ чорно-білого телевізора, а на ньому зображення бойового вертольоту. Цей зал також прикрашає парашут, а на барній стійці міни. І над усіма цими атрибутами армії та війни образ безпристрасного вічного неба. Вся моя життя проходила в узюсаних висках. Этот зал посвящен именно непосредственно Воздушным стандартным и нашим братьям военным интернационалистам Это своеобразный, уникальный зал. И здесь собираются, здесь собираются как правило, или военные интернационалисты здесь собираются войны, которые сейчас проходят воинскую службу, в том числе наш родной, для меня родной, потому что я служил в этом полку, полк спецназа, Изяславский. Здесь собираются у нас медицинские сотрудники, как служившие в Афганистане, так и служащие сейчас. Здесь очень много бывает школьников. И мне очень приятно сказать, что не только приезжают школьники с наших школ, с руками, но уже у нас здесь бывают школьники из ближайших сел. Это у нас уже называется зал патриотического воспитания молодежи. Вам доводится ездить по Украине, или где-то месте Украины. Вы видели что-то К нам, к нам в когда приезжают наши братья, наши братья, э, вон интернационалисты или те, которые с нами служили, они в первую очередь посещают нас. И говорят, что этот зал по-своему уникален, и столько, столько собрать, столько вложить души и сделать, сделать такой зал уникальный, его на Украине не видно его было створено, зал. Это зал, Этому залу уже полтора года. А кто его створил? Может, вам тоже помогали афганцы, так? Да, непосредственно, непосредственно я сотрудничал при, при создании этого зала с нашими военными и в частности с Виперальника Юлией Александровичем, председателем Афганской организации города Хмельницкого. Большое спасибо за помощь приступи Николаю Ивановичу. Мне очень приятно, что... Афганці, которые сюди приходили, і наші военные десантники, які что то даже имели, матбазу или фотографії свої воспоминания. Они всі приходили, ділились. До тобто сюди було создано колективом. Поруч із залом Патріот, афганський зал, фактично, це музей. Він дуже дорогий для воїнів інтернаціоналістів. Вони завжди приходять сюди, коли трапляється вільна година. Приїздять з інших міст Хмельниччини та України. У цьому музеї створено два образи: Кремля зліва та мечеті справа. На кремлівському стенді уживала зброя радянської армії, автомат Калашникова, міношукач, кероване мінне поле, маленькі башти. На чорних колонах намальовані хустки російських жінок. На стенді, що нагадує мечеть, представлена мусульманська тематика: Кремль і мечеть це дві протилежні сторони воєнного конфлікту. Радянський континент в Афганістані та сам Афганістан. На обох стендах розташовано багато різних мін. Усі вони справжні. А густки на колону нагадують про скорботу славянських і афганських матерів, чиї сини загинули або ж були покалічені на тій війні. Три скульптури воїнів неначе назавжди зупинилися в дозорі, пильно вдивляючись у час майже 20-літньої давнини. Усі вони в справжньому військовому одязі. Зліва воїн СаПер посередині сидить на ящику з під італійської міни ТС 6 1 справжньої духовської міни воїн-інтернаціоналіст. А справа воїн-спецназовець зі справжньою зброєю, якою були озброєні війська спецназу. За цими воїнами на фоні гір вертоліт та карта Афганістану. На столі газети журнали радянських часів, у яких розповідали про афганську війну. На фото. Сміхаються вояки обмеженого континенту, нагадуючи про важкі воєнні будні. Музей оформлено зі смаком та натхненням. Він талановито відтворює атмосферу часу, про який розповідає. Диночу Юрій Олександрович, що ви додали до цього відеосюжету? Можливо, розкажіть, як він був створений, Я... що там ще відбувається? Я просто хочу сказати про тому, що. где в какой стране вообще возможно, чтобы бизнесмен за свои деньги создал такие залы, действительно, э, когда туда заходишь, попадаешь в атмосферу э, воинской службы, там нельзя сказать, что там там не играют свадьбы, там не собираются какие-то такие радостные застолья и так далее, там не, не так и пьют водку, там больше, конечно, собираются пообщаться, поговорить и посмотреть, э, как, что, как оно было в Афганистане. Ну, так как э, Евгений Викторович Гук, э, сапер профессиональный, конечно, там выставлены в основном мины, потому что ему близко, -то, э, и там выставлены мины практически все те, которые были задействованы э, в Афганистане и со стороны советской и со стороны э, противоположной. Поэтому я говорил о том, что те молодые ребята, 25-летние, 20-летние, 18-летние стали уже в, в наше время и бизнесменами, и людьми, mm -hmm. э, которые в этом государстве что-то значат. И поэтому просто удивительно, что на что они способны. И мы рады, что у нас такая вот организация есть, и мы просто общаемся и обогащаемся друг другом, вот, общаясь друг с другом просто даже. Просто я так думаю, что... В нашей стране, когда людям некуда пойти пожаловаться, некуда обратиться, потому что время не совсем простое. У нас есть такая организация, где мы можем встретиться с людьми, носящие генеральские погоны на равных, разговаривать о наших проблемах и, безусловно, получать моральную поддержку, любую другую. Насколько это возможно, конечно, согласно закону. Ну, что еще добавить по этому, по, по, по Жене? Мы так его называем, между собой мы назвали, Просто Женя. Ну, человек сильно предан своему делу. Полностью. И он, как, как бы вам сказать, он до сих пор находится так, временами, ему такое ощущение, когда с ним разговариваешь, что он находится в атмосфере, атмосфере там, боевых действий. Он там, там, там был, и то видел, и это рассказывает. И так же самое мы приходим и сразу накатываем воспоминания, и вспоминаешь, что то было так, то было это, это было там, это было там. то, -то такая атмосфера очень дружественная, очень открытая и очень ну, нормальная. И, и вот к нам приезжали люди из Киева, очень высокие люди, скажем так, депутаты. Украины и наши э, руководители республиканского масштаба, так они просто были очень удивлены и очень приятно удивлены в том, в том, в том что на самом деле в таком городе Хмельницкий есть, есть, есть такой музей, есть такой зал славы, скажем так. Есть такие люди, которые этому преданы до конца. Ну, чтобы много об этом еще больше не говорить, то мы выезжаем, наши исполнители афганской песни, у нас такие в области есть, и я принимал участие, организовал, в частности, поездку в Беларусь, город Витебск, на День воздушных десантных войск, где наши ребята заняли третье место в фестивале афганской песни. Мы повезли в подарок фотографии с этого музея, фотографии этого зала. То надо сказать, сказати, то э, вон десантники Білорусі просто були поражені, не що є з такою дійсно. І ми хочемо подякувати Євгену Вікторовичу Гуку за те, що він вклав стільки. Я вже не, говорю, не кажу про гроші. Там дійсно дуже багато грошей потрачено на цей центр патріотичного виховання, А стільки душі, стільки часу, що створив такий гарний музей, такий гарний э, зал патріот за це йому було глибока вдячність і шана. А зараз я хочу вже розповісти, про розпитати про речі, можливо, Біжайшов, біжай. да, більш менш приємні про те, а. як виконується у нас є такий закон України про статус ветеранів війни та їх соціальний захист. А. Я знаю, що цей закон не в усіх частинах виконується стосовно інших ветеранів, інших війн, а як стосовно афганців? Надо сказать, что э, мы все граждане своей страны, мы прекрасно понимаем, что в принципе такой вот закон, как есть на Украине, ни в одной стране СНГ не существует. Это самый лучший закон, который только есть в, страны, в бывших странах бывших а стран. И, в в и мы прекрасно понимаем, в какой стране мы живем и насколько он может выполняться. И прекрасно понимаем, когда этот закон нарушается, почему он нарушается. Нам обидно, мы хотели бы, чтобы он выполнялся, безусловно. И, безусловно, если бы, было, например, все эти льготы были заменены на а, деньги, может быть, мы и приветствовали, если бы не знали, что нас в очередной раз обманут. А почему? Потому что с возрастом приходит э, необходимость лечения, прежде всего. Потому что я говорил о том, что возвращается афганская война и лечение, серьезное лечение. Во всем мире люди по повышенной войне получают серьезную э, психологическую и медицинскую поддержку. И это обязательно надо делать. Это, например, в, в Беларуси там существует целый комплекс, где каждый афганец обязан пролечиться. У нас, к сожалению, путевку получить очень сложно. Мы понимаем, что закон не выполняется из-за отсутствия денег в бюджете и так дальше. Закон нарушается, и Конституционный суд отменяет эти решения Кабинет Министров. Мы все прекрасно понимаем. Но если бы нам говорили это честно, и, например, наиболее незащищенные наши инвалиды получали действительно то, что они обязаны, должны получать, мы, может быть, не так бы и возмущались, не в эти акции в город Киев, как мы выезжали несколько раз, оставили свои это действия этого закона. Но что касается местной власти, ну, лично у меня я не могу предъявлять претензий к местной власти, потому что в рамках всего возможного они нам оказываются действия. Это и финансирование. Конечно, они не могут дать жилье всем. Более 200 человек афганцев стоят на очереди. Некоторые из них ни разу не получали жилья, имея по трое-четверо детей даже. Поэтому есть проблемы. Ну, я думаю, что Николай Владимирович добавит, что еще у него там. Ну, самое это основное, конечно, это невыполнение связанное с нашим лечением, с нашим оздоровлением и, конечно, получением жилья. Михаил Ильич, как бы Вы хотели еще дополнить деятельность сегодняшнюю спилку? Что бы Вы хотели, чтобы, наиболее, все-таки, выконывалось? Какие статьи этого закона? Крайне необходимо, чтобы они не все-таки выконывались. Ну, самое Кроме главное, то, я считаю, чтобы выполнялся закон о права, права на лечение. Самое главное. И предоставление права на жилье. Там уже, поскольку все эти, там сейчас вот очень большой резонанс в обществе получил закон о тех выплатах, которые должны были быть 9 мая, там сейчас...